14 октября на Певческом поле микрорайона Дубровицы прошло яркое мероприятие – разжигание Цветаевского костра. Это пламенное поэтическое явление проводится ежегодно во многих уголках земного шара. В этот день пришло много гостей, чтобы отдать дань уважения и выразить свою любовь к великой русской поэтессе Марине Цветаевой, вспомнить ее творчество и прочитать стихи. Напомним, впервые костер вспыхнул в Тарусе 6 октября 1986 года. Его сподвижником стал Александр Ханаков. Именно он зажег первый костер. А теперь 17-й костер, обуглившийся палочкой, привезенный из Тарусы, зажег его правнук Роман. Эстафету взяли мы из Тарусы. Тарус – это любимый город Цветаева. Профессор Цветаев вырастил там всех своих детей. Это была их любимая родина. Что, когда в Тарусе впервые зажгли костер, это было в 1986 году, то не сразу узнали об этом костре. А когда узнали, то второй костер был зажег наш соотечественник в Вашингтоне, Зыслин Юлий. Он не только зажег костер и жжет там костры уже 24. Он там создал музей русской поэзии. Понятно, там Цветаева, Пастернак, Ахматова, Блок. Среди гостей присутствовали почитатели творчества Марины Цветаевой из Тарусы, Балашихи, Мытищ и других городов. Мероприятие посетило около 500 человек. Праздник состоялся при поддержке Комитета по культуре и туризму администрации городского округа Подольск. Здесь, в одном из красивейших уголков Подмосковья, стоит камень в честь Марины Ивановны Цветаевой. В своих стихах она пела о любви. Каждую субботу здесь, под сенью храма, свой брак, свои чувства соединяют вместе молодые сердца. Здесь, на Певческом поле, проходят замечательные фестивали. Здесь царит дух культуры и искусства, высокого искусства. То, к чему всегда стремились и стремятся подольчане. Весь поэтический праздник звучали стихи, романсы и песни, а также добрые слова в адрес Марины Цветаевой. Я присутствую лично где-то уже, наверное, 7-й или 8-й раз. Нам очень приятно, особенно жителям Дубровиц, что в такие дни так много съезжается сюда, знатоки поэзии Марины Ивановны. И приятно, что действительно вот сегодня у нас и приветствовал и Борис Владимирович Денисов. Все говорим о том, что много она нам дала, и мы сейчас задумываемся. А действительно, какая жизнь интересная, как много еще надо сделать в жизни, какая хорошая связь старшего поколения с младшими. И вот то, что сегодня Галина Сергеевна так хорошо все это представила, это еще раз подтверждает, что наши подольчане любят творчество Цветаевой. Он неподатливый язык, чего бы, попросту мужик, пойми, певала до меня. Россия, родина моя. Но из Калужского холма мне открывалась она, даль, тридевятая земля, чужбина, родина моя. Одно из известных произведений поэтессы прочитала Галина Сергеевна. Обеим бабкам я вышла внучка, чернорабочий и белоручка. Робость и гордость, родные сестры, над колыбелью дружные встали. Лоб запрокинув, гордость велела, очи потупив, робость шепнула. Так и хожу я, лоб запрокинув, очи потупив, гордость и робость. В завершении мероприятия гости праздника собрались вокруг костра и дружно водили хоровод. Почитатели творчества Цветаевой каждый год ждут этот замечательный день. Они единственно верным способом признаются в любви ей ее же стихами. Алина Алексеева, Сергей Гетьман, телеканал ТВК.